А если бы вы сдавали квартиру, то в первую очередь сдали бы полякам или украинцам? Полякам. Скорее всего, я бы не сдала украинцам. В салон красоты пошли бы в польский или украинский? И если бы твой ребенок поженился на украинце? У меня были неприятные ситуации с людьми из Польши, скорее. Какое у вас отношение к людям из Украины, которые тут живут? Добро пожаловать. Приглашаем сердечно. Ну, если работают, нормально же. Нет никакой проблемы. Тут вообще, если кто-то хочет сменить место своего жительства, если им там что-то не подходит или жизнь там не складывается, а где-то можно иметь лучшую жизнь, то у нас 21 век, и люди путешествуют везде и меняют место жительства. Почему могут быть какие-то проблемы с этим? Ну, хорошо. Да, так же. Так же, как ко всем людям, живущим на свете. То есть позитивно. Конечно же. Какое у вас отношение к людям из Украины, которые живут в Польше? Я бы не хотел рассказывать. А вот жена? Не имеем ничего против. Ну, а если честно, у вас были какие-то неприятные ситуации с людьми из Украины? У меня нет, а вот у дедушек и бабушек, конечно же. А, то есть, если говорить о прошлом, то да. Ага, понял. Какое у вас отношение к людям из Украины, которые живут в Польше? Нейтральное. Вообще, если говорить о иностранцах, я открыта. Считаю, если бы каждый мог найти себе самое подходящее место на свете, и если для них это наша страна, и если те люди, которые приедут из Украины, будут работать законно, платить все налоги, простите, и функционировать как полноценные звенья этого государства, то, конечно. Я сама жила за границей и понимаю, как это и надеюсь, что никто не будет этим людям затруднять жизнь у нас. Конечно же, позитивно, как ко всем людям на свете. Нейтрально. Нейтрально? Скорее тоже. Да пусть живут, конечно же, тут. Мне они не мешают. Ну, мне как бы тоже не мешает. Какое у вас отношение к людям из Украины, которые живут в Польше? Нейтральное. Но если они нормальные люди, то нет никакой проблемы, какой они там национальности. Ukraine people. From Ukraine, yeah. But we're in Poland now. Yeah, but in Holland I think they're living too. Because you're asking people about that from Poland, but I just like started the conversation, so. I don't know Ukrainian people. You don't know? I don't know any. No. Anybody from the Ukraine. No, sorry. Never met them. Okay, but you know where they are on the map and so on. Ah, I've heard of the country, but I don't know the people. okay. Haven't met them also. А если бы надо было пойти в салон красоты, пошли бы в польский или украинский? Без разницы. Без разницы, я была несколько раз. А я не хожу. Но для меня не было бы никакой проблемы пойти к украинке или польке. Точно. А когда едешь в Убере, нет какого-то страха? Нет, никакого. Ездил с украинцами несколько раз, и не было никаких проблем. Хорошо. А если бы вы сдавали квартиру, то в первую очередь сдали бы полякам или украинцам? Полякам. Почему? Потому что они ближе, они понятнее, нет языкового барьера, разницы происхождения, обычаев. Нет, тут еще зависит, постоянно они тут работают или нет. Если убегут куда-то? Да, хотелось бы быть уверенными, если сдаем, что они будут платить за квартиру регулярно. Ну, не знаю, думаю, поляк бы имел постоянную работу, а человек из Украины, может быть, временно или на какой-то срок. Ходите иногда к косметологу или в салон красоты? Нет, нет. А если бы выбирали, то пошли бы в польский или украинский салон красоты? Думаю, проще было бы договориться в польском, а так без разницы. У кого выше квалификация? Думаю, тоже я бы посмотрела на предложение. Какой это вообще сам по себе салон? Если бы захотела сделать татуировку, конечно же, делаешь татуировки, то пошла бы в польский салон или украинский? На самом деле, я сама тату-мастер. И много моих друзей из Украины. Они живут тут и работают во Вроцлаве. И для меня нет разницы. Я вообще езжу по Европе, чтобы татуироваться у разных мастеров. И это не всегда должны быть поляки. Если крутой мастер, то мне все равно.
Никаких проблем не было с иностранцами. И если бы были, то я бы относилась к ним как к нормальным, обычным людям, с которыми всегда могут быть случаи как позитивные, так и негативные. Не зависит от того, поляки они, украинцы или какой-то другой национальности. А были у вас какие-то неприятные ситуации или у ваших знакомых, не знаю, там, с ремонтом или чем-то другим? Нет. Слышали мы только очень позитивные мнения о людях из Украины. Да, только позитив. О, я себе кофеек делаю в такой кофеварке. Да, это одна из лучших моих татуировок. Ну, красивая. А если бы сдавали квартиру, то кому бы сдавали в первую очередь, полякам или людям из Украины? Думаю, в первую очередь полякам, из патриотических соображений. Если есть украинец, который был бы нормальный, то не было бы с этим никаких проблем. А у вас были какие-то неприятные ситуации с людьми с Востока? Скорее всего, нет. Но нет, с украинцами нет никаких проблем. Бывают же хорошие украинцы и плохие украинцы, так же, как и поляки. Можно же так сказать о каждой нации. Да, конечно. Речь не о национальности, а о том, каким ты являешься. Да, нужно подходить к каждому человеку индивидуально. К косметологу иногда ходишь? Какого бы выбрала, польского или украинского? Скорее польского. Хорошо. А если бы вы сдавали квартиру, то сдавали бы полякам, украинцам или вам без разницы? Это зависит еще от места, где бы это находилось. А так, без разницы кому. Не знаю, тут надо еще понимать, с кем ты будешь жить. И хотелось бы жить с людьми, которые мне ближе. Если человек имеет постоянный доход и работает официально, то почему нет? Ну, если бы не ты с ним жила, а... В смысле, если бы я сдавала комнату в своей квартире, например. Но думаю, я была бы открыта к таким предложениям, потому что я тоже когда-то жила и снимала жилье за границей и... А в какой стране? В Испании. Hablas español un poquito. Un poquito. ¿Y dónde? Perdona. Ah, tienes prisa. Entonces, Kasia, muchas gracias por tus respuestas. Me ha encantado. Tú eres una chica muy bonita. Gracias a ti. Здравствуйте, такой прекрасный солнечный день. Мы не медийные. Но вы же красивые. Нет, спасибо. Никогда. Но вы же гораздо красивее. Так. Если сдавать жилье полякам или украинцам, кому бы вы сдали? Мне бы хотелось получить рекомендацию о тех украинцах. Ну, трудно вот так сразу получить рекомендации. Но вообще ты прав. Но не знаю. Ну вот, а если честно, вот у тебя квартира красивая, такая же красивая, как вы. Скорее всего, я бы не сдала украинцам. По-любому. А чего так? Ну, просто у меня было несколько ситуаций в прошлом, поэтому я бы сказала нет. И что было, расскажи-ка. Нет. Нет. Серьезно. Связано с жильем, жила с кем-то? Я-то нет. Это мой брат. А, что-то там в семье, неважно типа. Их просто обокрали. И неизвестно, кто это был, да? Украинец. Просто... Что тут можно сказать? А может, там еще кто-то жил, какой-нибудь поляк? Нет, это был он. А, то есть вы уверены. Ну и такое бывает. Это жизнь. Такая жизнь. Жизнь жестянка. Если бы твой ребенок поженился на украинце. Никаких проблем. Были у вас или знакомых какие-то неприятные ситуации с людьми из Украины? Нет. Чё-то не припомню. У меня был парень украинец. Парень из Украины? Был. А, был. Ну ладно, то есть нет проблем, если бы ваши дети когда-то поженились с украинцами. Нет, вообще нет. А теперь это твой новый парень, да? Я бы сказала, что скорее брат. Брат? Ну чё, типа того. Не по крови, да? Не по крови. То есть был украинец, а теперь брат-поляк. Ну, вообще, получается, что так.
Напишите в комментариях, чтобы вы сами спросили у поляков, и автор самого интересного вопроса получит, как всегда, от меня книжку на польском либо на русском языке, как вам удобно. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce zieloniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają.